Да, брата? Пойдем. А там весело? Приветствую, друзья. Выбрался я на речку. Тут у меня вот рыбак уже рыбку ловит. Ну, что делать? Хороший пасмурный день. Как не рыбачить? Ага, вижу. Поклевочка. Папа, папа, Вот он. где? Вот он. Где он? Вот. А вот он. Папа, он его тащит. Потащит его? Может, Нет. в ту сторону перейти? Тихо. Ну, клюет? Клюет. Пап. Он даже не разбил? А, ну прям это боком? Ну, одного пескаря уже поймали. А, Диля, ну как его Не знаю, посмотрим, что еще Она с камня клюнет. да? А где камни эти? Мы наверху. Видите камни? Мы наверху, вы богатые. Чё? Пескарь Иванович не попался, да? Если что, кто там снимает, мы за кадром сидим. Догони, догони. Я ловлю рыбу. А, это ты не ловишь, это тебе. Лиза, мы тебя Такую ловим. поймаем. Да там пескари один, кого? Ну ничего, Вася поест. Вот. Приезжайте на 100 рублей. Кстати, а как туда залезть? Я сама не знаю, потом не слезешь. Да? Почему слезешь? Спрыгивать придется. Папа стрекозу поймал. Стрекозябра. Что это за козя? Папа стрекозу поймал. А, я думала, Ага. коза. Маленькая. Папа, постой, не отпускай. Не отпускайте нас! А, не отпускайте нас. Папа, ты ее отпустил? Нет, вон она у Софии. Она улететь пытается. Дай что мне. Она не кусается? Нет. Как будто она из бисера. Покажи. Тихая рыба ловится. Она из бисера? Как будто. Отпустим, чтобы она жила. Да. Давайте я смотрю. Давай. Вы меня не скидываете. Ой, водоросли поймал. Водоросли-то мы точно поймали. А здесь прикольно. А как ты видишь? Нам нужна рыба, а не водоросли. Посередине давай. Вот здесь середина. Давай, скидывай. Ну, скидывай пока. Давай. Раз, два, три. Полетела. Ой, нет, села. Куда залезла? Еще нырнешь сейчас с моста. А Маша ныряла? Нет, они вот сюда прыгали, но потом в эту траву порезали. Ну, типа, вот площадку видел. Маша мне сказала, что они на траву прыгали. Отсюда. Вон, на детскую площадку сходите, здесь недалеко. Не. Кого? Неохота. Что, рейка? Куда? А? На площадку. Да? Правда? Иду же рядом площадку. Ой, пойду. Или ты захочешь, я не пойду. Я не пойду. Я не пойду. Какашка свежая. А пойдемте на ту сторону? Ну, что там делать?
Опять дождь начинается. А сколько там уже рыбок? Одна. А сколько червяков? А сколько рыбок? Одна пока. Рома, мы сейчас на той стороне. Пойдемте? Пойдем? Вась, пойдешь? Пойду. А я знаю, как перейти, только не по этой дороге. А я тоже знаю. Как я прыгаю? Вот, опять поклевка подошла. Я не играю. Валим! Не закоптерать. Надо снимите Авлю! Авлючика краси! Пока он там Да, уже клюет. мы тут специально рядом с мостом, чтобы можно было спрятаться от дождя. Они возвращаются. Папа, пап, а чей это огород? Папа, Не знаю. Клюй. Рыбка клюй. не знаю как. Перелезть через это, потом туда оставить. Быстро ответственно. Да, рыбалку сорвал дождь, который пошел все сильней и сильней. Ну ничего, расстраиваться не стоит, потому что еще много-много будет времени, чтобы съездить и порыбачить. А сейчас идет дождь. До следующего видоса. Увидимся.